Здравствуйте, меня зовут Назар Чепурной. Я чемпіон і серебряный призер юношеских олимпийских игр. Сьогодні я буду ведущим программы Олимпійської історії. Сьогодні у програмі Чемпіон Боїнес-Айреса згадає про яскраві моменти юнацьких Олімпійських ігор, а також поділиться цікавими фактами із історії гімнастики. Раніше ще давно гімнастики пригалі через БК Назар перетворить гімнастичний зал олімпійської бази на телевізійну студію з цікавими питаннями. Гімнастика – це все-таки наша життя, і мені на часто сніться. А як тобі? І спортсмен розіграє приз за океану для наших глядачів. Для отбора на Олимпийские игры у нас были специальные соревнования в Азербайджане. Там, там нужно было попасть в 15-ку. Я был, по-моему, 11-м. Ну, выступил не на, все 100, не на все 100%, потому что знал, что главный старт еще впереди. Также в этом году еще был очень важный, очень важный старт, Всемирная гимназиада, на которых я занял второе место в Нагоборе. Подготовка у нас в основном идет на Олимпийской базе Кончезаспа. Здесь мы идем по комбинациям, когда три раза в неделю, когда, когда вообще все шесть дней в неделю. В основном много раз шли контрольные тренировки. Там мы закрепляли новые, если что, убирали что-то, чтобы комбинации выглядели стабильно и чисто. Здесь у нас были торжественные проводы, было очень много теплых слов, которые мотивировали занимать первые места, не только первые места. В основном последние дни у нас проходили в более спокойном режиме. Мы уже дошлифовали недоработанные, там почищали элементы. Летели мы через Мадрид, по-моему, пять с половиной часов, а потом с Мадрида сразу же в Буэнос-Айрес 12,5 с половиной часов. Перелет был нелегкий, но спортсменам обычно дается легче перелет, чем другим людям. Мы прилетели и сразу же узнали свой график тренировок, по которому начали ходить на тренировки и готовиться к соревнованиям. Соревнования шли пять дней подряд, каждый день по два снаряда, потом вся шестерка. Я рассчитывал на многоборье, но не попал в призы, стал пятым, по-моему. Но в смешанных командах я стал первым, а в опорном прыжке стал вторым. В командных соревнованиях жеребьевку проводили олимпийские призеры. Всего в команде было 9 человек, и спортсмен, который занял э, высшую ступень, э, ну, высшее место, э, тому давалось самое меньшее очков. И у кого самое меньше очков, тот занимал первое место. Я занял второе э, место в опорном прыжке. Э, прыгал я с рандата 2,5 винта и с Юрченко 2 винта. Не хватило несколько, по-моему, десятых до первого места. Но в основном этот прыжок э, не получался, а в квалификации я. Вообще упал на нем, но попал в финал и занял второе место. Когда я занял призовое место, меня в первую очередь поздравил мой тренер. Потом было слишком много, слишком много сообщений на телефон поздравлений. Также потом меня поздравили родные. Ну и в конце мне было очень приятно, когда подошел и поздравил меня Сергей Назарович Бубко. После соревнований мы были в интересных местах. Были в зоопарке, катались на пароме. Также были на соревнованиях других видов спорта. Это было тоже очень интересно узнать специфику других видов спорта. Когда мы прилетели в Борисполь, нам было очень приятно видеть столько людей, столько поддержки. Мне также было очень приятно видеть друзей из Черкас тренеров, которые тренировали меня с самых ранних возрастов. Также было приятно видеть моих родителей. Они впервые приехали в Борисполь. Ну, потом мы поехали тренироваться на Заспу, а также нас принял на Олимпийской базе Кончезаспа. У нас была встреча с президентом Украины. Мы пожали друг другу руки, и он поздравил нас с призовыми местами. Гимнастика возникла еще в Древней Греции. Сформировалась как вид спорта в 19 столетии а введена в первые Олимпийские игры в 1896 году. Раньше в гимнастике, в многоборье входили некоторые легкоатлетические дисциплины, а также лазание по канату и подъем камня в 50 килограмм. За нами стоит прыжковой стол. История возникновения этого снаряда очень интересная. Раньше, еще давно в гимнастике прыгали через быка, брали, ну, прыгали через него, брали его за рога и через него переворачивались. Потом придумали специального коня, а потом уже придумали такой специальный стол. Брусья придуманы в начале 19 века в немецкой гимнастике. Они были разной формы, даже крестообразные. А такие, как мы видим, возникли чуть-чуть позже. На них выполняют гимнасты разные элементы висовые, опорные и также завершают это все со скоком. Кольца тоже были придуманы в Германии немецким гимнастом Шписом. На данный момент на этих кольцах выполняют силовые элементы, также висовые, и завершать все это, конечно же, со скоком. Впервые вольные упражнения в программе Олимпийских игр появились в 1932 году в Лос-Анджелесе. Сначала спортсменам было нелегко, потому как они прыгали практически с пола, но сейчас это пружинистая и мягкая конструкция, которая позволяет выполнять тяжелые элементы. И за больше чем минуту нужно побывать во всех углах этих упражнений и выполнить некоторые специальные требования. Еще в древности э, воины и кавалеристы тренировались на деревянном макете э, коня, э, с которого и получился э, современный гимнастический конь. Он состоит из деревянной основы и ручек, на котором сейчас выполняют э, гимнастические элементы. Интересный факт, на гимнастическая перекладина раньше состояла с каната, который был натянут э, с двух деревьев. На нем э, акробаты не только ходили, но и выполняли разные перевороты. Потом начали между двух деревьев ставить обычную твердую доску. И вот сегодня мы видим современную перекладину, на которых выполняют перелеты, различные вертушки и заканчиваются соскоком. Украинская спортивная гимнастика имеет очень хорошую традицию возвращаться с Олимпийских игр с золотыми медалями. Вспомним Ларису Латынину. У нее есть 9 золотых медалей с Олимпийских игр. Также во времена независимой Украины у нас есть Лилия Подкопаева, которая стала двукратной чемпионкой Олимпийских игр, а также Рустам Шарипов, Валерий Гончаров и Олег Верняев стали олимпийскими чемпионами. У київському готелі Фавор Парк медалісти і учасники Олімпійських ігор, представники національних федерацій і регіональних відділень НОК взяли участь у звітно-виборній асамблеї Асоціації олімпійців України. Відверто кажучи, ми один із кращих національних олімпійських комітетів, тому що ми всі, всі ланки всю діяльність охоплюємо і виконуємо те, що потрібно робити. І то, що до Асоціації олімпійців. І конкретний приклад, який є у нас в країні, то багато країн бажає взяти цей приклад, коли наші олімпійські чемпіони, олімпійські призери мають державну стипендію на протязі, на протязі життя. Я коли був на Асамблеї світової, і коли ми про це розповідали, вони були знаєте, в шоці, вони були. Що як це ви робите? Скажіть, дайте нам папери. Ми також бажаємо, хотіли би зробити у себе в країні. Асоціація це та структура, яка допомагає олімпійцям після завершення спортивної кар'єри не загубитися у сучасному житті і продовжити займатися улюбленою справою. Як, наприклад, зірка світового фехтування Григорій Кріс, володар нагород трьох олімпіад. Григорій Якович багато років працює директором з Дюшор Динамо. У мене в школі більше 200 дітей, і, звісно, вони підпитують мене своєю молодістю. Я все всю чувствую душою молодим. В час, позавчора провели проліз відкритий турнір турнір, фіхтувачку веньору України, часом 100 дітей. Ну, любо було побачити. всі сікіпірованих в ті костюмчиках, фіктовалі здорово. Ну прекрасно. прекрасна радиться. Фіктовання на Україні живе. Під час асамблеї про роботу організації прозвітувала її голова Ніна Уманець. І її знову обрали головою Асоціації олімпійців України. Після цього Ніна Дмитрівна поділилася з олімпійськими історіями подальшими планами. Мені дуже хочеться, щоб у нас у Києві з'явилася алея чемпіонів. Можливо, це буде в окремому якомусь парку, можливо, це буде на НСК Олімпійському, тому що там тих колон, які є на НСК Олімпійському, вистачить на всі ті Олімпійські ігри, які вже прийшли, щоб там написати прізвище тих, хто прославляв нашу державу на міжнародній арені. Я ж думаю, коли ми вже будемо зайняті, мало хто прийде дивитися туди із нас, але там ще буде як мінімум на 80 Олімпійських ігор. Це 8 на 4, що складає 320 років. Другою частиною програми стали два олімпійські ювілеї: півстоліття Мехіко 1968 і 30-річчя Сеула 1988. Для медалістів тих ігор була організована цікава програма. Почалася вона з показових виступів у спортивному комплексі Ліко, де 2017-го пройшов чемпіонат Європи, а цього року чемпіонат світу серед юніорів. Гостей зустріли президент Федерації Стрибків Воду Ігор Лисов і головний тренер національної збірної Тамара Токмачова. Юні вихованці разом з провідними спортсменами подарували глядачам яскраве шоу. Після чого уславлені олімпійці завітали до технологічного ліцею Ліко, де створено чудові умови для учнів, зокрема і для занять фізкультурою і спортом. До того ж, у секціях мають можливість займатися не тільки вихованці ліцею, а й діти району. Фіналом вечору стали спогади учасників Олімпійських ігор у Мехіко і Сеулі. Зокрема, саме у столиці Кореї золото здобув і 35 разовий рекордсмен із стрибків з жердиною. Нинішній голова НОК Сергій Бубка на цих зірках виховується молодь. Це наша спадщина, наша історія, яка дає, надихає і надихала багатьох молодих хлопців, дівчат. Йти займатися спортом, продовжуйте славетні традиції, і перемагати. Сьогодні я виступлю в ролі журналіста, і зараз зі мною Настя Бачинська, яка виступала зі мною в Буєна Настя, оціні своє виступлення. Я виборола там дві бронзових медалі на вільних вправах і в багатоборстві. Для жіночої спортивної гімнастики це велике досягнення, тому що за багато років перше на таких серйозних змаганнях ми вибороли я сьогодні ділилася своїми пічленнями з Буенос-Айреса. А що тобі подобається найбільше? Мені запам'яталось те, що ми їздили в зоопарк. Ми їздили, ми їздили на катері каталася. Дуже запам'яталася моя перемога, особливо друга, тому що на другій перемозі я кайфувала від свого виступу, я вже не залежала ні від кого, тому що була вже перша медаль. І я вже була дуже довольна і радісна. Кайфувала від змагань. Вот э, мужской спортивной гимнастики нету такого снаряда, как бревно. Вот как вы делаете такие тяжелые элементы и не падаете с Для нас в взагалі, конечно, тоже шок, потому что 10 сантиметров, и для, для этого идет очень, большая подготовка для этого снаряда, потому что мы на, на коврику отработаем, на полосочке отработаем, на маленьком бревне, а потом уже выходим на высокое бревно и пробуем новые элементы и ми Робимо комбінації. Настя, скажи, який твій улюблений снаряд і чому? Мій улюблений снаряд це вільні вправи, тому що е на них я викладаюся на 100%. Я люблю цей снаряд, і я вмію ар артистично його показати себе і можу отримати високу оцінку і базу за е свої виконання, тому що в мене є акробатика непогана, і вільні теж дуже хороші. Ну і останній вопрос. гімнастика, це все-таки наша жизнь, і мені она часто сниться. А як тобі? Так, звичайно, мені сниться, особливо коли е, організм е, розслаблюється. Я як засинаю, я бачу, як я падіння, вільне падіння, я починаю дергатися. Для мене взагалі шок. Іменно і буває тільки коли я думаю про гімнастику. Я думаю про неї дуже багато. Я без неї взагалі от жити жити не можу. Реально я йду, я щось бачу. У мене зразу гімнастика, гімнастика і сниться дуже багато. Може навіть з. Е, Змагання сняться особливо перед від'їздами, які ми маємо серйозними виступати. Мені сниться, як я виступаю, як я там може падіння, може не падіння, може навіть така інтуїція, щоб зробити навпаки і не впасти. І мене це деколи така інтуїція мене не підводить. Що ж, Настя, от ми і закінчили. Спасибо за інтерв'ю. Желаю нам, щоб ми далі їздили і побіждали, і приносили славу Україні. Дякую тобі теж. сейчас мы поговорим о гимнастике с моим другом, который со мной вместе тренируется, Иваном Севруком. Добрый день, меня зовут Иван Севрук, мне 13 лет. В гимнастику я пришел заниматься с 4 лет. Меня привели родители, так как в детстве я был очень активным ребенком и все время дурачился, бегал, прыгал по игровым площадкам. И родители решили записать меня именно в секцию гимнастики, чтобы я ну, окреп, возмужал и чтобы я сейчас показывал достойный результат. Расскажи, пожалуйста, про свои достижения, про медали, которые ты занимал на некоторых турнирах. Ну и вообще расскажи про свою цель в спорте и про мечту. На чемпионатах Украины два раза мне удалось занять первое место. Я побывал в таких странах, как Латвия, Беларусь, Казахстан, там тоже удавалось занимать первые места в командных зачетах в отдельных видах и в финале многоборья. Что ты любишь делать помимо гимнастики? Как отдыхаешь в свободное время от спорта? Ну, нравится слушать музыку, могу ее часами с друзьями слушать. Очень люблю рыбалку и футбол. Мне тоже нравится заниматься этими видами такой спортивной деятельности. Ну что же, Ваня, спасибо за интервью, желаю тебе дальнейших успехов. Спасибо, Назар, тебе это Сейчас мы возьмем интервью у моего тренера Ирины Владимировны. Ирина Владимировна, как вы оцените мое выступление в Ванасарисе? Ну, у нас, у нас были планы, конечно, великие, грандиозные. Работали мы на много медалей. Ну, ты знаешь, да, что мы немножко не справились психологически, поэтому выходили ситуации с такой, которая у нас была, и есть у нас как бы потенциал, есть будущее, есть перспектива. Делали то, что могли в данной ситуации, в данный момент, поэтому есть медали, значит есть медали. Какими психологическими качествами должен обладать гимнаст? Качеств очень много, которыми должен обладать гимнаст, поэтому гимнастика этим и сложна. Здесь не только психология, здесь и, и физиология, и физика, здесь вместе совокупность всего должна быть. Совершенству нет предела, поэтому ну, у нас все есть, только это все надо дорабатывать. Как бы потенциал большой, больше уверенности нам надо с тобой, больше стойкости, больше веры в себя. Вот, и не бояться соперников и конкурентов, а тоже выходить с ними, и мы можем с ними и сражаться, и бороться, и проигрывать, и быть на равных. Поэтому больше нам надо уверенности, и больше трудиться, работать, поэтому будет легче. Поэтому будем работать над всеми качествами и усовершенствовать их. Я вообще трудный спортсмен, или со мной нужно глаз до да глаз? И как вы относитесь к доверию спортсмена и тренера? Я считаю, чтобы добиться результата, то спортсмен и тренер, тренер и спортсмен – одно целое. Поэтому ты знаешь, что я с тобой 25 часов в сутки, 8 дней в неделю. Вот, то есть контроль до контроля. И, но только так, потому что я должна успевать постелить там, где ты падаешь, внимательно помочь и подсказать там, где ты в заблуждениях водишься. Точно так же и ты, ты меня понимаешь уже с полузляда, все-таки большой период вместе. Поэтому стараюсь находиться максимально рядом, максимально помогать, вовремя э, подуспеть в нужный моменты нужную ситуацию доверие да я доверяю ну это наверное еще с детства я тебе доверяю так оно и есть как бы тренер доверяет всегда но и проверяет но с тобой как бы как-то на детстве так заложилось что я доверяю спасибо Ирина Владимировна за интервью я постараюсь оправдать ваши надежды и доверие Ха, куда денешься придется я тоже постараюсь оправдать твои надежды спасибо Традиционно в программе Олимпийские истории мы разыграем приз. Это вот такая футболка с Буэнос-Айреса. Чтобы ее выиграть, вам нужно ответить на вопрос. А вопрос звучит так. Какие легкоатлетические дисциплины вошли в гимнастическое многоборье на Олимпиаду в 1900 году? Свои ответы присылайте на страничку Фейсбук Национального олимпийского комитета. Я Назар Чепурной. Прощаюсь с вами и до новых встреч в программе «Олимпийские истории». Я Назар Чепурной. Сегодня я... В основном олимпийские призеры проводили жеребьевку с девяти разных гимнастических... образом гимнастического коня был деревянный. Я не знаю это. После соревнований нам с друзьями очень сильно понравилось. Мы были в местах, где есть